Мне кажется, у меня есть пылесос на любой случай. Процесс нереально простой. Разбрызгиваю воду по поверхности, а потом щеточкой всасываю все обратно уже с грязью. Есть разные насадочки, обычная щетка и для труднодоступных мест. Что очень важно, у пылесоса есть функция самоочистки. Просто надеваешь специальную для этого насадочку, и он подает чистую воду и тут же всасывает ее обратно. Вся грязная вода, конечно же, отправляется в отдельный контейнер, и там есть специальный индикатор, чтобы вовремя она выключилась и не переполнилась. Пишите, что думаете про этот моющий пылесос.